Из-за человеческой ошибки в Аргентине 5 августа 2022 года судно затонуло во время операции по разгрузке. Несмотря на опасную и стрессовую ситуацию, рабочие на лодке смогли вовремя покинуть судно, и все обошлось без травм. Спорим, эта авария стоила нескольких рабочих мест. В Индонезии произошел один из самых неудачных спусков корабля, когда-либо заснятых камерой. Посмотрите, как корабль вдруг поскользнулся и потом перевернулся. Конечно, вина лежит на том, кто руководил этим спуском. Представляете, какая будет компенсация? Вау! Это должно быть очень дорогой спуск. Здесь были ошибки в процессе перемещения буксира к кораблю. Все стало еще сложнее из-за очень сильного ветра. К сожалению, трос, который держал буксир, был слишком слабым. Он не выдержал и оборвался, и буксир погрузился в море.